Ефесянам 4 глава. Мы читали в четверг с 11 стиха по 16. Я продолжаю проповедь, которая у нас была в четверг. Возрастая в Христа Иисуса. Возрастая в Христа Иисуса. С 11 стиха, Ефесянам 4, с 11 стиха по 16. И он поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями. К совершению святых на дело служения для созидания тела Христова. Доколе все, или доколе все придем единства веры и познание Сына Божия, мужа совершенного, меру полного возраста Христова, дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром мучения, по лукавству людей, по хитрому искусству обольщению. Прежде чем я начну проповедовать, я хочу поприветствовать пастора из Голландии, который посещает нашу церковь сегодня. Пастор Хэнк Сикема. Давайте поприветствуем его. Рады вас видеть. Возрастая во Христа Иисуса. 13 стих написано. Доколе все придем единства веры и познание Сына Божия, мужа совершенного, меру полного возраста Христова, дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром мучения, по лукавству людей, по хитрому искусству обольщению, но истинную любовью все возвращали в того, который есть глава Христос, из которого все тело, заставляемое и совокупляемое посредством всякой взаимно скрепляющей связи, при действии в свою меру каждого члена, получает приращение для созидания самого себя в любви. Написано, что Бог поставил дары в церкви. И перечисляется 5 основных даров служения, которые есть в церкви. Это руководство церкви. Это те, кого он поставил лидерами. Те, которые должны вести его церковь. Те, которые должны заседать церковь. Он говорит, Бог поставил в 11 стихе. Поставил в церкви одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, еще других пастырями, и поставил 5 учителей. Поставил всех их в церковь. С какой целью мы прошли, если вас не было в четверг на служение, то можно взять проповедь. Первая часть этой проповеди была в четверг. Бог поставил, чтобы усовершенствовать церковь. Алло, мы были спасены не просто, чтобы получить благословение, друзья. Да, хорошо, что Бог благословляет нас, когда мы попали в церковь, голова болела, теперь уже не болит, аллилуйя, слава Богу, но что-то болело, нога болела или что-то еще болело, и теперь нам стало хорошо, это классно, это все есть издержка покаяния, издержка спасения. Но это еще не все. И не ради этого Бог спас нас. Во-первых, Бог спас нас, чтобы мы могли наследовать жизнь вечную. Чтобы мы могли войти в рай. Это основное. Но Бог же не собрал нас туда сразу. Он еще оставил нас здесь для какой-то цели. Для чего же? Иисус, когда мы покаяли в наших грехах, вошел в наши сердца. Кто знает, что Иисус вошел в его сердце, когда он покаялся?
Я принял Иисуса, потому что Иисус есть Дух. Вы приняли Иисуса. Он вошел в вас. С какой целью? Написано, Бог вошел в нас, чтобы мы могли отражать Его лицо, Его качество, Его характер, передавать людям Его любовь, прикасаться к нуждам людей, прикасаться к боли людей, ходить ногами туда, куда люди стоят, где люди находятся. Иисус теперь физически сидит на небе, но Его Дух вошел в нас. Зачем Ему надо было войти в нас? Потому что Иисус хочет продолжать быть Иисусом здесь на земле. Я говорил о фильме «Иисусе», который показывается по городу. Это потрясающий фильм. Мы видели Его действия. Мы видели, как Он исцелял людей. В этом фильме показывается все, что Иисус делал. Не все, но часть того, что Иисус делал. Но то, что большинство людей не знают, это в том, что Иисус хочет. И не только хочет. Иисус жив в физической плоти в этом мире сегодня. Иисус не только жил 2000 лет тому назад, Он жив сегодня здесь. Иисус живет в Киеве. Я знаю Его адрес. Вы знаете, где Иисус живет? Здесь. Вот Иисус. Все в шоке. Поймите, Иисус есть Дух. И Он принял Его своим Господом и Спасителем. И вы приняли Его своим Господом и Спасителем. Слушайте сюда. Иисус уже однажды жил в плоти. Но Он был в одном только плоти. В одной только плоти. И Он говорит, что лучше, чтобы я пошел. Чтобы я мог жить теперь с каждым из вас и внутри каждого из вас. Он говорит, я пойду и я вернусь в виде Духа Святого. Духа. В виде Духа. И Он вернулся, и когда мы принимаем Его, вы знаете почему? Зачем? Он этим самым говорит, Сергей, да? Сергей, ты хочешь, чтобы я простил твои грехи? Хочу. Давай сделаем сделку с тобой. Давайте. Я прошу тебя, я очищу тебя свои грехи, но ты должен начинать представлять меня здесь на земле. Извините, Бог прикасается к женщинам. У вас киста. Маленькие такие кисты. Кисты или киста, либо матка или где-то такое. Положите, пожалуйста, руку на себе, пожалуйста. Именем Иисуса. Хотите прикоснуться. Я запрещаю эти кисты. Повелеваю убраться вон. Будьте исцелены во имя Иисуса. Он говорит, я тебя прошу твои грехи. Я очищу тебя. Но сделка такая. Я еще приду к тебе жить. У меня нету руки, чтобы прикоснуться к людям. У меня нету сердца, чтобы любить их больше. Я не живу больше в физической плоти. Но я тебя прошу, спасу, твой дух посажу с Бога, в одесную Бога, на небе. Я твою душу возьму на небо. Твой дух возьму на небо. Но я приду жить в твоем теле. Тебе надо мне помочь. Я тебе помог, спас тебе. Омил твои грехи, простил. И еще посадил тебе в Царство Небесное, чтобы ты не попал в ад. Чтобы ты наследовал жизнь вечную. Но ты теперь мне помоги. Ты скажешь, чем Иисус? Чем Иисус? Я человек бессильный. Вот. Единственным, в чем я нуждаюсь. Я нуждаюсь в плоти,
Физической плоти. Я хочу, у меня нету плоти, но у тебя есть. Дай мне прийти, жить в твоем сердце, твоей плоти, и чтобы пользоваться твоей плотью, чтобы прикасаться к людям. Я хочу жить в тебе для того, чтобы я мог прикасаться к таким же, как ты. Чтобы я мог чувствовать любовь таким же, как ты. Потому что если он друг только, люди не увидят его. Я хочу, чтобы меня видели в тебе, твоей плоти. Вот что случилось, когда мы с вами покаялись. Алло. У Иисуса нету тела, потому что Он в нашем теле. Иисуса нету руки, потому что наша рука — это Его рука теперь. Есть у кого-то расширение ног, расширение вены, правые ноги, которые ужасная такая, красная, такое у вас, как будто всего сейчас лопается, такие, как варикозная или что-нибудь. Положите, пожалуйста, руку. Именем Иисуса у вас, положите руку сюда, положите руку. Именем Иисуса, и просите, чтобы Господь исцелил вас. Будьте исцелены. Аминь. Допустим, Иисус хочет молиться за человека таким образом. Иисус хочет, допустим, говорить. Да, вот. Он хочет сказать кому-то, что я хочу тебя исцелить. Расширение вены. У Иисуса нету язык и рот, чтобы говорить вслух. Он должен говорить через кого-то. Поэтому он говорит через меня, допустим. Алло, если Иисус живет в вас, послушайте меня сюда. Твоя жизненная задача, ровно как и моя, это явить, проявить, выпускать из себя Иисуса, чтобы быть похожим на Иисуса, чтобы поступал, как Он поступал бы, чтобы любить, как Он любил бы, чтобы чувствовать боли, слезы людей, как Он бы это делал, чтобы прикасаться к людям, как Он бы, чтобы помогал людям, как Он бы. Поэтому как нам достичь такую цель? Вот почему Галатам 2 глава 19 стих Павел говорит, что уже не я живу, я уже умер. Теперь я теперь живу верою в Сына Божьего, который умер за меня, который живет через меня. Уже не я живу. Скажите соседу, пора начинать явить Иисуса через твое тело. Друзья, вы здесь? Вот с этим пониманием извините, опять Дух Святой мне показывает кого-то. Почка, правая почка, такое впечатление, что у вас дырка там. Серьезная проблема, правая почка. Такое впечатление, что у вас дырка внутри. Если это, может быть, не дырка, но что-то такое острое у вас там. Если это вы, пожалуйста, положите почка правая. Положите руку на себя. Будьте исцелены во имя Иисуса. Левая нога, как рожа, по-моему, или как называется, красная такая, как рожа называется. Да, будьте исцелены во имя Иисуса. Будьте исцелены во имя Иисуса. С этим новым пониманием, которое мы имеем, с этой иллюстрацией, которую мы имеем, давайте посмотрим и прочтем еще раз эти стихи. С 11 стиха по 13. Хорошо? Именно ради того, чтобы мы, каждый человек, кто принял Иисуса, ради того, чтобы он мог стать такой, как Иисус, чтобы он мог вырасти в возраст
Причем полный возраст Иисуса Христа. Поэтому Бог говорит, Он поставил одних апостолами и так далее в церкви. Чтобы мы с помощью этих даров Божьих мы могли вырасти полного возраста Христа. Давайте еще раз, откройте вашу Библию и посмотрите. Это Ефесянам 4, с 11 стиха. И Он поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями. 12 стих. К совершению святых. Алло. Совершенствование. Жить совершенно возможно, друзья. Совершению святых. На дело служения. Это Божья воля, чтобы каждый святой, каждый верующий был святым. Чтобы он был совершенным, чтобы мы достигали совершенства в жизни. Это во-первых. Во-вторых, Бог хочет, Он приводит нас в церковь, чтобы усовершенствовать нас. Он приводит нас в церковь, чтобы не только усовершенствовать, но чтобы поставить нас на дело служения. Служение. Это воля Божья, чтобы каждый верующий служил другим людям. Почему нужно служить? Потому что когда мы служим, именно тогда Иисус, который в нас живет, проявляется. Когда мы служим, этим самым мы видим, что Иисус, Он не спит в нас. Иисус, Он не умер в нас. И люди, и вокруг, окружающий нас мир, могут видеть, что Иисус хочет и может прикоснуться к ним. То есть дело служения, это через служение это происходит. Для созидания тела Христова, Бог хочет построить свое тело, церковь. Бог хочет поставить церковь выше всяких гор, всяких учреждений в обществе. Бог хочет сделать церковь самое респектабельное место в мире. Поэтому каждый из нас призван, чтобы мы могли созидать, строить церковь Божью. Разными дарами мы строим церковь Божью. Это написано для созидания тела Христова. Это церковь Христа. 13 стих. Каждый из нас призван, поэтому мы приходим в церковь, чтобы учиться, как это делать, чтобы усовершенствоваться, чтобы заниматься служением, чтобы созидать тело Христова. 13 стих. Цель, конечные итоги, в чем заключается? Почему Бог спас нас? Почему Бог создал церковь? Почему Он поставил в церкви пастора? Почему Он поставил апостола? Почему Он поставил учителя? Почему евангелистов, апостолов и пророков поставил Бог? Для какой цели, с какой стати мы ходим в церковь? Не только, чтобы получить благословение, не только, чтобы исцелиться от нашей болезни. Это хорошо, что Бог исцеляет. Это хорошо, что Бог помогает разрешить наши проблемы. Это хорошо, что Бог вытаскивает нас из депрессии. Это хорошо, что Бог делает чудеса и знамения. Но это всего лишь побочные эффекты. Это всего лишь приложение к основному пакету, к основной пакете, к основному сделке, к основной сделке. То есть, это всего лишь приложение. Бог исцеляет вас, чтобы вы могли быть вот такими вот, как здесь написано. Бог исцеляет, разрешает ваши проблемы, чтобы вы могли исполнить Его служение, чтобы вы могли демонстрировать Иисуса, потому что Богу тоже нехорошо, что Бог говорит, идите явите Иисуса, а вы сами еле-еле продвигаетесь. Поэтому Бог исцеляет вас, чтобы вы могли быть хорошим свидетельством для окружающего мира. В конечном итоге, какая Божья цель? 13 стих. Бог поставил церковь и дары в церкви поставил, чтобы привести нас к совершенству. Доколе, 13 стих, доколе все придем, все. Скажите, все относятся ко всем. И скажите кому-то рядом, и к тебе тоже. 13 стих еще раз. Что же Бог хочет от всех? Что же Бог хочет от всех? Что же Бог ожидает от всех? Что Он ожидает от всех? 13 стих читайте еще раз. Доколе все придем в единство веры. Бог хочет, чтобы у нас было единство веры.
Чтобы мы говорили по одинаковому, чтобы мы верили, что Бог способен исцелять, чтобы никто не сомневался в этом, чтобы мы пришли в единство с Иисусом Христом, чтобы мы имели те же самые точки зрения на жизнь, как сам Иисус имеет. И он говорит, да коли мы придем в единство веры и познание Сына Божия, Бог хочет, чтобы мы познали Иисуса. Вот почему мы ходим. Мы хотим познать Его не просто теоретически. Мы хотим познать Его и быть как Он. Зачем познать Иисуса? Еще раз давай сюда быстренько. Если это цель, которую Бог ставит перед нами, чтобы познать Иисуса, нужно Ему познать Иисуса. Почему? Потому что Иисус живет в Нем. И чтобы Ему отражалось Иисуса, и чтобы Он мог отражать Иисуса, Ему надо знать, как Иисус поступает. Допустим, если Он видит, что там есть люди, которые не спасены, что Иисус делал. Вот почему мы читаем Библию, изучаем жизнь Иисуса, чтобы мы могли знать, каким образом Иисус лучше выразится через меня. Напишите себе 2 вопроса. Когда вы читаете Библию, как вам получить максимум пользы и выгоды из Библии? Как получить максимум пользы и выгоды из Библии? Как максимально понять и получить благословение из Библии? Когда вы читаете Библию, задайте первый вопрос себе. Что Бог хочет мне сказать о самом себе в этом кусочке? Что вы должны задать такой вопрос себе. Это помогает вам. Что Бог хочет, чтобы я знал о себе тут. Это первый вопрос. И второй вопрос. Каким образом Бог хочет, чтобы я подражал или явил, демонстрировал Его с этого местописания, которое я читал. 2 понимания, когда вы читаете Библию. Все местописания Бог хочет что-то сказать, явить вам, демонстрировать вам о себе, что я милосердный Бог. Когда Он милует человека и говорит, вот таким я хочу быть через тебя. Вот таким я хочу, чтобы ты был. Таким, когда мы видим, что Иисус исцеляет людей, это говорит нам о чем? Иисус целитель. И Он этим самым говорит нам, вот таким хочу, чтобы ты был. Когда мы видим, что Иисус сострадает людей, значит Иисус сострадает. Сострадательный Бог. И этим самым второй вопрос, Он хочет быть таким через меня. Вот почему мы изучаем Иисуса. Вот почему написано, доколе мы все придем в познание Иисуса. Бог хочет, чтобы мы все, чтобы пастыри работали над вами, чтобы апостоли работали над вами, пока вы все не придете. Единство с Иисусом, одно целое, быть одно целое с Иисусом. Познание, чтобы полностью познать Его. Потому что когда вы будете познавать Его, тогда вы будете реагировать как Он. Допустим, если вы хотите подражать вашего отца или маму, и вы его никогда не видели, как вы можете подражать их? Если вы никогда не видели эту маму или эту папу, вы не сможете их подражать. Я вижу моего сына, мой сын маленький, он меня подражает во всем. Чтобы подражать папу, надо видеть папу, надо жить папой, надо изучать папу. То же самое, поэтому написано, мы все ходим в церковь, не просто чтобы нам стало хорошо, чтобы получить исцеление, чтобы просто почувствовать себя хорошо. Если мы только так, поэтому ходим в церковь, напишите мои слова, вы будете выходить из церкви, и вам будет хорошо, а потом через день или вечером вам уже опять плохо. Потому что вы гоните за благословением, вы должны гоняться за Христа. Чтобы познать Его, чтобы затем потом быть как Он, затем потом явить Его. Мы должны гнаться за Христа, за Его личность, за познанием Его. Поэтому написано, доколе мы все придем к познанию
полное познание. Бог хочет, чтобы мы пришли в единство познания Иисуса. Чтобы мы видели Его точки зрения. Чтобы мы видели, какой Он. Чтобы мы могли быть такими же. Допустим, когда Иисус видел этого народа полный, который заблуждается, Иисус говорит, написано в Библии, Он жалился над ними. Ему плохо, Он жалился над ними, Он говорит, как люди рассеяны и изнуренные без овца, без овец, без пастора. Этим самым, что Бог не хочет этим говорить. Бог этим хочет не сказать, что Sunday Иисус жалился. Его жалость вызывается, когда Он видит неспасенных людей. Он жалится над ними, и Он желает что-то делать о них. Когда я знал, значит, и Он хочет также, чтобы я жалился над неверующими людьми. Чтобы мне было жалко за них. Чтобы мне хотелось прикасаться к ним. Вот моя цель, почему мы читаем Библию. Мы читаем Библию, напишите, почему мы читаем Библию. Мы читаем Библию, чтобы быть такой, как Он. Не только, чтобы обетование взять. Не только, чтобы исцелиться. Не только, чтобы благословение получить. Нет, чтобы быть таким, как Он. Почему нам надо быть таким, как Он? Потому что мы договорились. Ты помнишь? Я спасу тебя. Прошу тебя свои грехи. Омою тебя. И еще твой дух посажу на небеса. Одесную Бога. Царство небесное. Но у меня тут без помощи на земле. У меня нету тела, через который я мог бы прикасаться к людям, как я это делал в Палестине 2000 лет тому назад. Поэтому я войду в твое сердце, но тебе надо теперь проявить меня через твое тело. Вот почему мы живем с Иисусом. Быть Иисусом везде. Маленькими Иисусами. Вот почему христианами назвали первые апостоли. Потому что они... Что такое христианство? Христианство. Это общество людей, которые проявляют Иисуса. Кто такой христианин? Это тот человек, в ком Христос виден. Христианин. Это тот христиан, который проявляет Христа. Характер Его, поступки Его, действия Его. Скажите друг другу определение христианина. Христианин – это тот, который проявляет Христа через свое тело. Скажите кому-то впереди и сзади. Так что Бог хочет, чтобы мы не только познали Иисуса как-то, но чтобы мы познали Его полного возраста Христа, меру полного возраста. О чем говорится, когда говорится, что полный возраст? Это значит, чтобы мы могли дорасти до такого, как Иисус сам был на земле. Чтобы мы могли, многие из нас, мы похожи на Иисуса 1%. На 2%, 10%. Но Божье желание, Божья мечта, Он ждет, когда мы придем в полный возраст Иисуса. Когда мы будем полностью как Он. И я хочу вам сказать, спасибо, что это есть то время, когда Бог поднимает такие церкви, когда Бог поднимает такие верующие, где верующие в церкви будут похожи полностью на Иисуса. Это есть то поколение, 3-е тысячелетие, когда люди, мужчины и женщины, девушки и мальчики будут ходить как сам Иисус. Когда кровь Иисуса будет гореть в них. Когда Дух Святой наполнит их, как Он наполнял Иисуса. Когда они начинают делать такие же чудеса, знамения, как сам Иисус делал. Это есть то время, в котором мы живем. Перед приходом Иисуса опять за свою церковь. Прежде чем этот мир закончится, в этом мире будут ходить такие верующие, которые будут проявлять характер Иисуса, которые будут проявлять чудеса Иисуса. Я написал только что 2 книжки. Божья армия последнего дня. Дайте мне эту книгу. Вам надо всем, передайте мне. Вам надо всем читать эти книги. Маленькие брошюры такие, чтобы знать, какая церковь сейчас Бог строит. Бог сейчас строит церковь,
Takich lude katore napołniny Bogom. Boga napołnnymi ludźmi. Ludzi, którzy będą przekazać lubomu sheloveku i ani budu iselasa. Ani da nie budu malisa. Ani da wybrać prosta hadim magazine. To ta prosta kadejte wasze prekasniosa. I selenia bude też swas. Ketem ludziom. Wy budete gawarit jak Jezus. Wy budete jawić i wasz udesa znamy. Eta to, co Bóg oszedł dla nas. Щоб ми прийшли по невозраст Христа. Вот почему мы ищем познание. Вот почему мы ищем мудрость Его. Вот почему мы ищем познать Его побольше. Вот только что выпустили эти маленькие брошюры. Мудрость, которая возвышает. Кто хочет получить мудрость, которая возвышает. Вот мудрость, которая возвышает. Вот такая маленькая брошюра. Я не знаю, сколько она стоит. 2 гривны, да? Там меньше 2 гривны стоят эти все вещи. Божья армия последнего времени. Вот Бог созидает свою армию последнего времени. И я так хочу, чтобы наша церковь записалась в эту армию. Я так хочу, чтобы мы были, и эта армия будет именно группа людей, которых нельзя будет отличать от апостолов. Все то, что апостоли делали, потому что когда апостоли появились в городе, написано, мы их не знаем, они не грамотные люди, но мы можем одно сказать от них. Они были с Иисусом. Чтобы где бы мы не появились с вами, чтобы люди начали говорить, мы не знаем этих людей, но Иисус видим в них. Мы видим Иисуса из Назарета. Мы видим те же самые чудеса и знамения, которые были деланы в Библии. Мы видим тот образ жизни, который Иисус вел. Мы видим Иисуса не просто на слова, но на самом деле. Иисус живет в этих людях. Алло, поревнуйтесь об Иисусе, друзья. Это есть новый день, это есть новое время. Это 2000 год. Это не случайный год. Это 21 век. Это век воскресения Иисуса Христа. Посмотрите, Иисус был распят. И на какой день Он воскрес? На 3-й день. И Библия говорит нам, что один день перед Богом как 1000 лет. 1000 лет как один день. И Библия говорит, если 3 дня равно воскресение Иисуса Христа, то 3000 лет это к чему равно? Воскресение. 3 дня. То есть только 3000 лет сейчас мы вошли. 1000 лет прошло. 2 тысячелетие прошло. Вот мы сейчас накануне 3-го тысячелетия. Это 3-й век, когда Иисус Христос войдет и воскреснет в своей церкви. Он начнет ходить в человеческой плоти. Он начнет действовать через верующих. Это есть век. Это, наверное, будет самый последний век и в истории человечества. Именно в этом веке это есть 3-й день воскресения, когда Иисус будет ходить по всей земле, по каждой стране, по каждому городу, через мужчин и женщин, которые узнают Его. Алло, поменяйте ваши приоритеты. Станьте богоискателями. Станьте кем? Станьте богоискателями. Хорошо получить благословение, но это слишком мало для нас. Бог хочет, чтобы мы стали раздатчиками благословения. Бог не просто хочет, чтобы мы были благословлены. Бог хочет, чтобы мы стали источниками благословения. Хорошо, что Бог исцеляет, но Бог хочет не просто, чтобы мы получили исцеление. Алло, другое время пришло, когда это мы должны начинать нести людям благословение. Бог хочет исцелять не через кого-то, но через нас. Иисус сам хочет проявиться через нас. Вы Его помазание исцелительное, вы Его помазание восстановительное. Поэтому написано, наша цель должна быть в том, чтобы быть, вырастить полный возраст Христова. Алло, родиться в Царстве Божьем, это еще не значит быть наследником Царства Божьего. Напишите это важно. Родиться в Царстве Божьем, это еще не значит быть наследником Царства. Родиться и быть детем Божьим, быть ребенком Бога,
Это еще не обозначает бить его сыном. Вы ребенок Божий, вы Божье дитя, но это еще не значит, что вы его сын. И беда церкви заключается в том, что слишком церковь Божья наполнена детьми Божьими, но не Божьими сыновьями. Беда церкви заключается в том, что церковь Божья наполнена младенцами Божьими, но не Божьими наследниками. Поэтому проповедь сегодняшняя рассчитана на то, чтобы сделать из вас младенца наследника, чтобы сделать из вас ребенка в сына, чтобы превратить вас наследником этого дома. Что такое наследник? Наследник — это тот, который получает и наследует наследство дома. И, друзья, я хочу вам сказать, в этом доме, Божьем доме, в котором мы родились с вами, в этом доме, Божьем царстве, который Господь привел нас с вами, здесь много благословения, которые нужно наследовать. Здесь куча благословения. Здесь помазание, чтобы процветать. Здесь благодать, чтобы состояться. Здесь семья величия. Здесь помазание, чтобы исцелять и спасать других людей. Все небо и земля, все богатства и всего то, что они имеют, сокрыты в Царстве Божьем. Здесь богатство, здесь честь, здесь слава, здесь красота Божья, здесь все наилучшее, что Бог создал. В этом царстве все принадлежит нам, потому что Бог есть Бог неба и земли, потому что Ему принадлежит все. И если нашему Отцу принадлежит все, это обидно, что мы есть дети в этом доме и не быть наследники. Слушайте, дети не обозначают автоматически наследники. Чтобы быть детьми, нужно покинуть младенчество. Вот почему 13 стих Ефесянам, 4 глава написано: дабы мы, чтобы мы не были более младенцами. О, Бог печалит, Бог переживает, Бог не хочет, Богу плохо, что в церкви его дети не становятся наследниками, что его дети, они остались детьми, что его дети остались младенцами. Поэтому он говорит: я поставил апостола, я поставил пророка, евангелиста, учителя и пастора, чтобы сделать вас людьми. Я поставил церковь мою, чтобы мои дети не оставались детьми, чтобы вы выросли. 14 стих. Дабы мы, чтобы мы не были более младенцами. Не были более младенцами, колеблющимися и увлекающимися всяким ветром учения, по лукавству людей, по хитрому искусству обольщения. Что такое младенец? Хотя он ребенок Божий, но он еще увлекается всяким ветром жизненным. Hello? Младенец в Царстве Божьем — это люди, которые есть дети Бога, но они еще могут болеть, они еще могут мучиться, они еще могут падать в депрессию, они еще могут раздражаться, они еще могут расстраиваться, они еще могут гневаться, они еще могут красть, убить, или, не может быть, не убить, но обманывать, или что-нибудь такое делать, расстраиваться. То есть, всяким ветром, все проблемы, которые в миру приходят уже на них. Ветер, всякий ветер, который дует в миру, касается их также, потому что они младенцы. Вот почему Бог говорит, что чтобы мы больше не были младенцами, которые колеблются всяким ветром
учение. Ветер, вы знаете, есть такие дерева, которые ветер, они не обращают внимания на ветры, потому что они уже крепкие, они стоят. Но есть некоторые такие тоненькие дерева. Всякий ветер, они падают 2 раза в день, 3 раза в день, потому что они слабенькие. Они слабые такие. Любой ветер, они уже... Вот то же самое, что Бог говорит. Мы слишком много людей, которые уже спасены. Представьте себе, вы уже спасены. Вы по праву есть ребенок всемогущего Бога. По праву вы самый сильный человек на свете. Вы есть самый сильный человек на Украине сегодня. Сильнее вас нет никого. Это правда. Я знал, что я самый сильный человек в городе. Это не гордость. И вы тоже по праву нашего рождения. По факту нашего наследства. Но некоторые из вас не похожи. Потому что ваши слова, они не авторитет ни для Бога, ни для дьявола. Ваши слова никому не авторитет, ни для людей, ни для Бога, ни для дьявола. Потому что вы еще не выросли. Алло, есть возможность для роста. И когда Бог видит состояние церкви, что его люди не выросли, что они младенцы, Он говорит, пожалуйста, чтобы вы больше не были младенцами, которые ветром учением увлекаются. Допустим, многие из вас вы еще ходите к людям, чтобы молились за вас. Молились за вас, чтобы стало легче. Почему? Потому что вы младенцы. Вы еще не выросли. Многие из вас вы еще имеете какие-то проблемы и так далее. У вас должна быть только одна проблема. Как привести весь мир к поколению Иисуса. Нет других проблем. Галатам 4 глава. Галатам 4 глава. Я хочу вам показать, что быть ребенком, это еще не значит, что быть наследником. Очень важный стих. Галатам 4 глава. Еще скажу, наследник, доколе в детстве, ничем не отличается от раба, хотя и господин всего. Давайте мы все прочтем это первый стих вместе. Нас еще. Давайте. 1, 2, 3. Наследник. Он наследник, правда, да, ребенок какой-то есть здесь. Маленький ребенок, принесите мне маленький ребенок, до 2 лет или до 3 лет. Наследник, доколе еще в детстве, ничем не отличается от раба дома. Алло, скажите, пожалуйста, кто наследник дома? Ребенок или раб дома? Кто? Ребенок или раб? Ребенок. Хороший ребенок такой. Папа, станьте тоже. Да. Вот ребенок, хороший ребенок. Допустим, это папа. И, допустим, у папы есть яхта твоя. Яхта. Вот, машина, плавает. Яхта. Допустим, у папы есть яхта. Есть 10 домов, 100 рабов, фирма, 1000 работников. Но он не знает об этом. Ему все равно, он не знает. Кто работает, он еще маленький. Постойте. Посмотрите еще на этот стих. Еще скажу вам. Наследник. Пока в детстве
Ni только ничего не может наследовать. Но он вообще равняется нулю. Это то же самое, как раб, который ничего не имеет. И ничего не принадлежит. То же самое в Царстве Божьем, друзья. Мы рождены в этом Царстве. В этом Царстве куча благословения, куча авторитетов, куча силы и власти, которые принадлежат нам. Но Бог говорит, чтобы мы больше не оставались в детстве. Чтобы мы больше не были младенцами, которые колеблемы. Почему? Если мы, будучи в церкви, останемся в детстве, хотя он и наследник, но он ничем не отличается от раба. Он ничего не имеет. Он наследник, да, вы попадете на небо, да, вы спасетесь, да. Но здесь на земле дьявол будет вас... Почему мы ходим в церковь? Чтобы побыстрее вырасти. Чтобы побыстрее получить наследство. Давайте мы все скажем наследство. Это мое. Оно мне принадлежит. Все, что у Бога есть. Он мой Отец. Господня земля. И все, что в ней. Все, что у Бога есть. Они мои по праву. Поэтому я не останусь младенцем. Я вырасту. Это ключевой момент. Вот почему, когда вы приходите к Богу, вы спасаетесь, ваша задача номер один, это стать фанатиком, если вы хотите. Это начинать просто гнаться за Богом. Это стать богоискателем номер один. Это стать, если вы хотите, сумасшедшим ради Христа. Это изучать все, что только написано. Это ходить на все собрания, которые только возможно. Это гнаться за Богом, чтобы люди подумали, что вы на почве религии с ума зашли. Но я шучу. Но я имею в виду, что это значит просто идти за Богом 100%. Начинать искать Бога, искать Его. Вот почему, друзья, может вы видели когда-нибудь, кто-нибудь заметил, что есть некоторые люди, которые ходят в эту церковь уже 5 лет, или 6 лет, или 2 года, или 3 года, или 4 года. А есть некоторые, которые ходят всего лишь полгода, или год. И они, эти, которые ходят 5 лет, приходят к этим, которые ходят полгода или год, и говорят, помолиться мне. Потому что они остались с детьми. У них тоже есть сила это, но не могут пользоваться. Или дай мне копейки. Дай мне надо бизнес начать. Все написано в Библии. Написано, все уже готово. Прежде чем Бог призвал нас проповедовать, к спасению церковь, прежде чем Бог кого-нибудь спас, Он убедился о том, что все, что ему надо, чтобы жить, благочестивую жизнь, все ему уже дано. Все уже готово, придите. И он говорит, Бог послал своих рабов, говорит, идите звать их из площади, переулка, с улицы. Потому что все уже готово. Все готово для твоего счастья. Все готово для своего здоровья. Все готово для твоей состоятельности в жизни. Все готово, чтобы ты состоялся как личность. Все готово, чтобы ты исполнил то видение, которое Бог тебе дает. Все готово, прежде чем Бог тебя позвал. Но если ты не вырастешь, ты будешь ходить еще 10 лет вот таким образом. Скажите мне, пожалуйста, если этот вот ребенок через 10 лет останется такой, как мы назовем его? Уроды. Уродство. Не просто по физически. Если он останется таким же образом и умом,
Я буду 15 лет говорить, та, кушать, есть. И он еще такой, не может ходить, не может двигаться, родители возят его туда на руках. Через 20 лет, ему 20 лет, 2 года. Как мы назовем уроды? К сожалению, церкви Божьей полны уродами. На вам. Если вы не хотите, чтобы вас назвали уродами, не думайте, что я никого не оскорбляю. Я донашиваю истину. Вот почему я сказал, что первая задача, Бог говорит, чтобы вам больше не оставаться младенцами. Чтобы вам больше не оставаться младенцами. Чтобы вам больше не оставаться младенцами. Почему? Потому что младенец, наследник, хотя он не наследник всего. Младенец, хотя он наследник всего. Но он ничем не отличается от раба. Раб болезни, раб неудачи, раб несостоятельности, раб обстоятельствам и ситуации, раб экономическим переменам, раб политической системе, раб всего. Мы должны быть выше экономики, выше политики, выше болезни, выше проблем и жить во славу Господа, проявляя Иисуса через себя. Где это лежит ключ? Вырастет. Вырастет. Не уходите. Галатам, 4 глава дальше. Еще скажу, наследник, доколе в действии, ничем не отличается от раба. Хотя и господин всего, но он не знает. Правильно? Он не знает, что он господин всего. 2 стих. Он, этот наследник, ребенок, подчинен, он подчинен попечителям. Видите, попечителям. И домоправителям до срока отца назначенного. Алло, если вы не растете в Боге, вы ходите в церковь, от 20 лет ходите в церковь, от 100 лет. Если вы не растете, вот почему я пишу книги, ради вас. И есть некоторые люди, которые ходят в эту церковь, ни одну мою книгу не читали. А я уже написал 15 книг. Маленькие, большие. Ради вас я это делаю. Другие приезжают с России, из Беларуси, Польши, из Германии. Покупаю по 200 кассет, а мои тут сидят. У нас же пастор есть. Но он помолится, если что. Заблуждение, друзья. Мечта моя и ваша должна быть в том, чтобы вырастить, как пастор сам. Чтобы вы стали такие же, как помазаны, как пастор. Еще больше мечта Иисуса, чтобы мы стали выросли полного возраста Иисуса, самого Иисуса. Написано, если он не растет, хотя вам принадлежит все, хотя Бог хочет вам все дать, хотя вы имеете вся власть, чтобы изгонять любого беса, хотя вы имеете силу молитвы, чтобы любая проблема решилась, хотя вы имеете силу и помазание, чтобы любому человеку помочь, вы сами будете нуждаться в помощи. Попечители и воспитатели жизни будут направляться к вам и будут вдергать вас туда-сюда. А вы знаете, что такое попечители и воспитатели жизни? Болезни, проблемы, неприятности. Потому что когда человек уходит в сторону, какую-то ерунду, Бог же должен поставить какую-то награду, чтобы он не упал. Ребенок же идет, ударится. Поэтому надо поставить ограждение, поэтому болезни ставятся, поэтому что еще там?
А проблемы ставят обстоятельства, пока ты не вырастешь. Когда ты теперь вырастешь, тогда Бог убирает попечителей жизни. Тогда Бог убирает воспитателей жизни. И знаешь, что теперь он вырос, он может теперь идти самому по улице и не попадет под машиной. Вы не поняли? Попечители жизни – это неудобно, это рабство. Воспитатели жизни – это рабство. Зачем вам нужно будет остановить и вести по жизни по проблемам, чтобы вы не отошли от Бога? Вырастите, тогда меньше станет проблем. Вырастите, неприятности станет намного меньше, исчезнут вообще. Вырасти, жаждать по Богу, иметь жажду, чтобы глотать все, что Бог говорит, глотать Библию, глотать все литературы, все кассеты, вырасти, и чтобы стать наследником. Это серьезная вещь. Наследник, обидно за него. Хотя он маленький, его никто не пустит в школу саму. Аминь. Чтобы он сам пошел в школу. Или в детский сад. Кто-то должен повести. Хотя он наследник. То же самое по жизни. Только по жизни не человек ведет. Попечители жизни и воспитатели жизни — это проблемы, всякие обстоятельства, которые Бог допускает, чтобы вас не убить себя. Чтобы вам себя не убить. Вот, допустим, когда машина ломается, значит, что-то не то в машине, надо заменить что-то. То же самое, когда у меня головная боль или у меня что-то болит, это тоже подсказка. Боль не всегда плохо. Это подсказка, чтобы я знал, что что-то не в порядке в моем организме, надо что-то починить. Лекарство или что-то надо принять, надо восстановить что-то. Надо исцелить что-то. То же самое по жизни. Обстоятельства, какие-то проблемы, тогда это знак того, что вы еще уходите куда-то в сторону или что-то. Бог хочет вас держать в русле. Но если вы вырастете, если вы станете взрослым человеком, у вас будет меньше автоматически такие проблемы. Вы живете как Иисус. Ваша проблема это будет только тем, чтобы помочь другим. Ваша проблема это, чтобы вытащить других будет. Ваша проблема это будет том, чтобы кому-то делать добро. Вот почему мы, многие из нас, мы говорим о том, что система 12, давайте наберем людей и так далее. И не получается. Почему? Потому что мы хотим только получить благословение. Мы привыкли к этому делу. Лишь мы хотим получить благословение для себя живу. Ой-ой-ой-ой-ой. Если мы еще вот так живем, мы еще не живем, друзья. Давайте начнем жить для других, и тогда будем иметь вкус жизни. Наследник, хотя он и наследник, он и хозяин всего, но пока он маленький, все, он раб, ничем не отличается от. 3 стих. Так имей. Скажите, так имей. Доколе били в детстве. Били порабощены. Вещественным началом мира. Что такое вещественное начало мира? Закона природа и общество. Закона природа. Вещественным началом мира. Это то, что естественно для всех. Но если вы верующие, мы уже не должны жить по естественным веществам мира. Но! То, что происходит с людьми в мире, не должно со мной произойти. То, что случается с людьми, соседями, я исключен, я избавлен от этого автоматически. Мы не должны быть водимыми по жизни вещественными вещами мира. Изначальными вещественными обстоятельствами, проблемами. Но. Потому что если мы вырастим от младенцев, детей, в ребенка, в сына, мы уже не будем по вещественным началам мира вести водимыми. Не ветрами колебливаться. К Римлянам 8:14 написано, что когда человек вырастет с детства, покидает детство, вырастает в сына, он уже не водимым по вещественным началам мира, а по чем водимым? По духу.
Natkroite, razve zabile, krimli nam vosim shetrina se. Все Вадимие Духом Божьим суд, Сыне Божий, слушайте теперь. Почему Сыне Божий? А потому что у Бога есть дети, у Бога есть младенцы, и у Бога есть сыновья. Дети, младенцы Божьи, они Вадимими Шем, вещественным начала мира. Дети Божьи, младенцы Божьи, Вадимим, не Духом Божьим. Вы не понимаете, что я говорю? Разница есть между ребенком, духовный ребенок, возьмите его за руки. Духовный ребенок и духовный взрослый сын. Это ребенок в Боге, и это сын в Боге. Сын в Боге будет Вадимим, с Духом Божьим. Римлянам 8:14. Только сыновья, слушайте внимательно, только сыновья в духе имеют способности быть Вадимым Духом Божьим, Духом Святым. Только сыновья водят Дух Святой. Только сыновья умеют различать голос Духа Святого. Только сыновья знают, кто такой Дух Святой, и идти за ним. А младенцы в духе, даже если им будет во Христе 20 лет, даже если им будет 50 лет в Боге, но раз они не растут, раз они не выросли в Сына, они будут Вадимим. Галатам 4:3. Вещественным начала этого мира. Что такое вещественным начала этого мира? Это проблемы, обстоятельства, болезни, закона природы, закона биологии, закона усталости, закона депрессии, закона экономики, закона политики и так далее. Вещественным начала мира. Итак, то Вадиме Духом Святым, сын или ребенок? Сын. Вот почему Римлянам написано, ибо все Вадиме с Духом Божьим. Суд. Вот почему написано суд. О чем это говорит нам? Это значит, они выросли. Суд, они Божьи, они дети Божьи, они теперь сыновья Божьи, они Божьи, они младенцы Божьи, они теперь дети Божьи. Теперь поэтому они Вадимы Духом Святым. Они могут сказать законам природы замолчать. Они могут сказать болезням убраться вон. Они могут сказать проблемам замолчать. Они могут приказать экономике не прикасаться к ним. Политика убраться с дороги. Они могут жить в свободе и явить Иисуса через себя. Я еще одно вам покажу. Исайя 9 глава. Спасибо. Ребенок устал. Ничего. Зато ты помог нам понять проповедь. Исайя 9 глава. 6 стих. Кто-нибудь понимает проповедь сегодня? Или непонятно? 6 стих, 9 глава Исайя. Ибо младенец родился нам. Скажите, младенец родился нам. Но сын дан нам. Скажите, сын не рождаются, сыновья не рождаются. Почему тут говорится об Иисусе Христе? Не написано, что сын родился нам, потому что это было бы заблуждение. Сыновья не рождаются, сыновья становятся. Поэтому написано, ибо младенец родился нам, ибо младенец родился нам. Ибо младенец родился нам, но сын дан.
On vero чтобы стать сын. How come речь идет здесь, кто знает? А? Об Иисусе. Даже сам Иисус. Если бы он пришел в этот мир, и не думайте, что пастор заблуждается, то, что я сейчас скажу. Но это факт, то, что я сейчас скажу. Если бы Иисус пришел в этот мир, он бы родился от матери, от Марии. Если бы он отказался вырасти духовно, если бы он вырос только физически, если бы он не рос духовно, он бы не мог стать спасителем мира. Он бы не стал сыном у Бога. Он бы никому не угождал Богу. Он бы не состоялся как спаситель. Вот почему я хочу вам показать сейчас, что вам делать, что тебе делать, что мне делать, чтобы вырасти от младенца до сына. Напишите себе, что нам делать, кто хочет стать сыновьями Бога. Кто желает стать сыном. Наследником, кто желает стать. Половину зола. Даже понять руку нам тяжело. Хорошо, пишут, пускай пишут. Евангелие от Луки, 2 глава. 40 стих. Иисус родился точно как мы с вами. Не только физически рождение речь идет, не духовное. Мы тоже с вами родились духовно младенцами. Каждый, кто пришел к Богу, он младенец. Но мы должны расти с этого положения младенца и вырасти в сына. Посмотрите, пожалуйста, быстренько. 40 стих. От Луки, 2 глава, 40 стих. От Луки, 2 глава, 40 стих. Младенец же, hello, написано, младенец родился кому? Нам. Но сын дан нам. Он родился младенцем Иисус, а потом что сделал? Вырос в сына. 40 стих. Младенец же, что сделал? Что? Напишите первое, что нам с вами надо делать. Мы точно как Иисус младенец, если Иисусу нужно было возрастать, если Иисусу нужно было возрастать, то нам с вами тем более. Нам надо расти духовно. Иисус младенец возрастал и укреплялся духом. Напишите, второе, что нам надо делать, укрепляться духом. Быть крещеным Духом Святым. И укрепляться в духовных вещах. И исполняя премудрости. Напишите третье, что нам надо, чтобы вырасти от младенца в сына. Это приобретать мудрость. Вот почему Притчи 4:7 говорит, приобретайте, ну как там написано, покупайте разум и приобретайте премудрости. Купите, приобретайте разум и всем именем вашим приобретайте мудрость. То есть за мудростью надо, даже если нужно продавать свои штаны последние, чтобы купить, надо сделать это. Мудрость – это ценная вещь. Написано, мудрость – это главное в жизни. Мудрость. Поэтому мы покупаем, мы продаем все книги здесь. Со всех стран мира книги продаются здесь. Мы переводим все книги ведущих проповедников, чтобы нам приобрести мудрость. Мы приобретаем все переводы, все разные Библии, все кассеты, проповеди, все здесь. Чтобы нам что? Приобрести мудрость. Даже Иисусу нужно было исполниться мудростью. Потому что мудрость – это то, что украшает в жизни. И то, что отличает от прочих. Исполняя премудрости, и благодать Божья была на нем. Когда вы будете это делать, расти духовно, укрепляться в духе, исполняться духом, Бог начинает реагировать.
Вы знаете, что он делает? Он начинает поселять вам благодать. 50 стих, 51 стих. После того, как Бог вам даст благодать, что будет? 51 стих. Иисус же преуспевал. Напишите 52 стих. Вы будете преуспевать в вашем деле, в вашем бизнесе, в вашем призвании, в вашем деле, во всем, к чему вы призваны, процветание ждет вас. Успех ждет вас, если вы будете наполняться мудростью. Это все возможно нам. Но если этот ребенок останется на таком же уровне, ему ни успех не пахнет, ни мудрость ему не снится, ничего, потому что он не вырос. Он будет говорить, я уже 3 года хожу в церковь. Я не хочу слышать эту чушь. Я уже 5 лет хожу в церковь. Замолчите. Почему Бог мне не помогает? Я не знаю. Я уже молился, и уже постился, и уже лидер молился. Сидите там. Ребенок, младенец, если он наследник всего, ничего до него не дойдет. Почему? Младенец. Не вырос. То уродному даст чего-то. Никто. Может быть, только по милости. Милости не подавай копейки и все. Поэтому успех гарантирован нам, друзья. Успех есть во Христе Иисусе для нас. Процветание есть во Христе Иисусе. Благодать и сила есть во Христе Иисусе для нас. Надо только вырасти. От младенца стать сыном. Иисус же преуспевал при мудрости и возрасте, и в любви у Бога и у людей. Когда вы растете в духовных вещах, давайте я вам скажу, успех будет, это результат уже. Успех, когда вы становитесь сильны в духовных вещах, вы будете успешными. Так, это во-первых. Когда вы растете в Боге, вы не только будете успешными, вы будете большими, выдающимся человеком. Возраст, вы будете расти, вы будете большим, вы растете большим. Вы будете популярным, успешным, выдающимся. А потом у вас будет уважение и от Бога, и от людей. Любовь от Бога и от людей. Люди будут тянуться к вам. Люди будут зависимы от вас. Люди будут спрашивать у вас благословение. Люди будут просить у вас дорогу в жизни. Люди будут кормиться от вас духовно. И Бог будет посчитать вас помазанием и благодатью. Алло, ничего не сравнится тем, чтобы расти в духе. Вот почему я сказал, если вам надо, станьте фанатом. Если вам надо, станьте кем угодно, чтобы только вырастить. Я еще вам подскажу, какие еще пути можно расти в Боге. Быстренько я закончу. Все, заканчиваю. Посмотрите 3 главе Евангелия от Луки. Шестнадцатый стих. Еще один условие, чтобы вам вырастить. Каким не условие, а процесс, скажите наоборот, напишите наоборот, процесс возрастания от младенца к сыну. Процесс возрастания от младенца к сыну. Процесс возрастания от младенца к сыну. Первый процесс это 3, Евангелие от Луки 3:16. Иоанн всем отвечал, я крещу вас водою, но идет сильнейший меня, у которого я недостоин развязать ремень обуви. Он будет крестить вас Духом Святым. Так, можно считать этого до 21 стиха. Но я буду читать только 21 стих. Когда же крестился весь народ, и Иисус, крестившись, молился,
adversnost neba. To jest 21 stih napisano, даже Иисус Христос пошел креститься у Иоанна Крестителя. Ради чего? Почему? Вы помните, вот от Матфея 3 главе, Иоанн Креститель говорит, Иисус, ты не должен креститься от меня. Но и ты больше меня же. Это я должен у тебя креститься. Но что Иисус сказал? Надо одно, чтобы исполнилась всякая правда. Всякая правда. Напишите, процесс возрастания. Первое. Иисус должен быть подчиняться человеку. Кому-то. Надо было подчиняться Иисусу кому-то. Учиться у кого-то. Хотя Он Сын Божий, хотя Он Иисус, хотя Сын Бог сам живет в Него, но это ерунда, если ты не подчиненный, если ты не имеешь старшего, если ты не имеешь духовное покрытие, ты самозванец настоящий. Если Иисусу надо было этого делать, кто ты такой? Ты не можешь быть больше Иисуса. Но Иисус говорит, Иоанн говорит, но ты больше меня, но как я могу, неудобно. Иисус говорит, ради правды. Надо, чтобы все правда исполнилась. Вот почему написано в Римлянам 13:1, что всякая душа должна подчиняться вышестоящей. Без этого ты попадешь в заблуждение. Без этого однажды дьявол просто придет и тебя ударит по голове, потому что у тебя крыши в голове нет. Вот почему у нас эта система 12, чтобы каждый был под крышей, под защитой, под покровом. Это процесс становления сына. Первый процесс. Второй процесс становления сына. 4 глава от Луки, 1 стих. 4 глава. 1 стих от Луки. Иисус, исполненный Духа Святого, возвратился от Иордана и поведен был Духом в пустыню. Следующий процесс – это то, что мы называем пустынные переживания. Пустынные переживания. Не важно, кто вы такой, не важно, какое у вас призвание, не важно, насколько велико это призвание, у вас будет пустыня в вашей жизни. Что такое пустыня? Вы молитесь, ответ не приходит. Вы делаете все, вы стараетесь, что-то такое, все сухо и пусто. И глухо пусто, Боже. Глухо, сухо и пусто. Вы думаете, Господь, что я делал? Я согрешил, наверное. Почему ты не отвечаешь? Иногда даже вам покажется, что Бог умер. Нет, это вам надо было пройти вашу пустыню. Потому что пустыня – это то, что делает нас состоятельными. Следующий процесс, третий, да? Это процесс искушения, борьбы с искушениями, борьба с искушениями. У всех будут такие моменты, когда вам нужно будет сражаться с искушениями. Бороться против греха. Это то, что у Иисуса было. Пустыня. То это все процесс, который направлены не для того, чтобы тебя уничтожить. Не для того, чтобы тебя убить. А они направлены все на то, чтобы расти твои мускулы. Чтобы ты больше не был младенцем, чтобы ты мог затянуться, или как написано, растянуться и вырасти. От младенца в кого? В сына. Чтобы обстоятельства уже тебя не учили. Чтобы проблемы вещественным начала мира уже тебя не управляли. Чтобы ты мог стать крепким и здоровым. Чтобы ты мог стать взрослым и сыном. Что происходит в результате этого всего? От Луки 14. И возвратился Иисус, Он вошел в пустыню без силы Духа Святого. Но когда Он вернулся с пустыни, и после искушения, что с вами будет после искушения?
It's time, no? Ne ispugajte ljudi, testi što ljudi sidijat, a ve tu detski sad igrajte. 14 stih. I возвратил се Исус в силе духа в Галилею. И разнеслась молва о нем по всей окрестной стране. То есть, после пустыни и искушения, Иисус вернулся в силе духа. Напишите, пожалуйста, когда вы вырастете в Сына, сила духа сопровождает вас. Сила духа Бога начинает сопровождать вас. Вот почему написано, что только все водимые Духом Святым являются сыновьями. Все водимые Духом Святым сыны Божьи. Кто из вас желает вырасти в сына в духе? А если сила Духа Святого сопровождает вас, вот почему кто-то может стать как пастор и говорит: алло, у кого-то там есть печень или что-нибудь, или камень, и выходит. Не прикоснулся, не молился, не дотронулся. А этот человек сам уже молился 2 года, ничего не происходит. Почему? Младенец ребенок. И сына. Сила Духа сопровождает сыновьями. Вот почему Иисус, послушайте внимательно, напишите. Вот почему Иисус не мог делать ни одно чудо до 30 лет. Ему надо было стать сыном. Вот, он стал сыном от младенца только после его крещения, так? После того, как он починался Иоанну, после того, как он пошел в пустыню и был в пустыне, был испытаемый, и только после того, как он вышел из искушения. Только после того он мог стать сыном. И после того только сила Духа могла сопровождать его. То есть даже Иисусу надо было пройти этот процесс. Вы не думаете, почему Иисус начал проповедовать только в 30 лет? Не только потому, что закон того времени не разрешал, а потому, что ему надо было вырасти. А до того, что он занимался, работал плотником. Куда и годится. Если ты ходишь в церковь, хоть 30 лет, если ты не растешь, вещественные мира сего будут тебя управлять. Давайте преклоним нашу голову. Не станем на ноги и скажем: Господь, помоги мне вырасти. Помоги мне вырасти полного возраста Христова. Полного возраста Христа. Я хочу, чтобы Иисус явился через меня. Мы молимся, пожалуйста, поднимите ваши руки к Богу и скажите Ему: Господь, помоги мне вырасти. Помоги мне покинуть младенчество. Мы молимся, молитесь о себе. Взывайте Богу от души, ревностью, жаждой в сердце, что я хочу, Господь, вырасти. Я не хочу остаться младенцем. Я не хочу остаться тот, который ветром, всяким ветром колеблется. Я не хочу остаться тем, который всяким ветром колеблется. Я не хочу остаться тем, который всяким ветром, мучением колеблется. Боже, помоги мне расти. Помоги мне вырастить. Помоги мне усовершенствоваться. Помоги мне подражаться Иисусу. Помоги мне уподобиться Иисусу. Помоги мне уподобиться Иисусу. Подражать моего Спасителя. Помоги мне и научи меня выпускать Иисуса с меня. О, Господь, помоги нам. Примите определенное решение сегодня, что я буду искать мудрость. Я буду искать мудрости, Господь. Помоги мне, Господь, искать мудрость, укрепляться в духе. Я хочу укрепляться в духе, познание, премудрости. Я хочу начинать искать все, что может способствовать моему росту. Я хочу начинать служить другим, дотрагиваться до других, помогать другим, служить, распространять Твоей любви. Помоги мне, Господь. Я не хочу быть таким, как я был прошлый год, прошлый месяц. Я хочу вырасти в совершенство. Я хочу достичь уровня духа, уровня сына, чтобы сила духа могла сопровождать меня. Чтобы сила духа
Maglor Yavlasa Sheresmeya. Chobi Bani Magli Iseliasa Sheresmeya. Chobi the Greshnik Maglis Passasa Sheresmeya. Chobi Shudesais Namenia Yavili Sheresmeya. Chobi Maya Jesus Sala Blagas Navenem Latese Shami Millionov. Oh, Chobi Yamogis Ponis or your Prisvania. Chobi Yamogus Pevat Gisni. Chobi Yamog Sostayasav Ligisni Gaspor. Oh, wzywajcie Gospodus, żaź do w serce, żaź do w serce, rewność w serce. Скажите Богу, возьми меня, Боже, возьми меня, Господь, держи меня за руки. О, возьми меня к себе, приблизь меня, Господь. Мабабо баба лабария бакатара бакая яланда. Ила макото бакатере бороката баба бабая. Ila bakoso kotoburia makatende. Ibakatoria makabiria makarabakaboro katabereketeraya. Jak hajubik jak pastor, żeby skazał, żeby to произошло. Jak hajubik jak Jezus, żeby skazał, żeby to произошло. Jak hajusza synem, jak hajusza synem. Помоги мне, Господь. Молись, дорогой. Написано, жаждущий Господь восполнит. Жаждущий Господь восполнит. Жаждущий Господь восполнит. Жаждите Господа. Жаждите Христа. Жаждите быть таким, как Он. Господь, услышь вопли Твоего народа.